Всем привет! С вами говорит Владимир Жов. Вот сегодня мы увиделись с вами. Как получилось так, что я снова с самого начала снимать на ютубе. Но я его создал, когда уже прошло уже 5 месяцев. Ну, когда я начинал уже, либо 6 месяцев. Ну, короче, не так. Что этот уже YouTube, который был новый создан, но жаль, как мне старый не добавить. Если бы его не перекинуть, никак не случилось. Что это не так, чтобы не взломали меня даже. Не зря я кого-то должен был оскорблять. Это, короче, так, что мы должны были думать и это. Ну, сейчас я вам все объясню. Расскажу про дорожный ремонт. Вот вы знаете, что у нас делают так, что здесь делают... Вот здесь делают там ремонт на дороге. Когда они его могли заменить, что это уже не так, что они заменили его. И он также постарее стал. Вот когда они должны, что им долго еще доделать надо. Когда они такую длинную дорогу делают там до Сазонова, там до Ерохова, до Харчихи, даже до Клыпина, до нашей деревни и до Симова. Ну вообще, дохуя. Вот мы уже должны знать, что уже они должны были через год, даже в ноябре 2024 года, доделать даже дорогу. Но это может быть и так, что я должен был узнать. Нормальная и красивая дорога. На ним уже хорошо, если она становится теплым, что-то с ним не так. Что у нас и хорошо было сниматься даже. Ну что ж, друзья, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. С вами говорит Владимир Жов. Всем удачи, всем пока.